Вот такой кашель у нее. Она сидит в коробочке, спряталась, ей плохо. И ничего при этом сделать вообще нельзя. К сожалению. Вот такую картину наблюдаем каждый день. Анька у нас кашляет. Она у нас крупная кошечка, у нее сердечный кашель. И ветеринару звонили. Ветеринар говорит, запишите, как вот она кашляет. А она... Ну да, она кашляет, но записать никак не можем. Вот включил камеру, покажу вам. Никак не может прокашляться, как будто что-то у нее в горлышке застряло. Посмотрите, какое это безобразие. Я пришел сейчас с работы, вот, и обнаружил такую картину. Казя наша в раковину сикает. Вот как это так-то, да? Вот даже не знаю, сейчас я его сниму, если с раковины, то он побежит, все это обольет. Казя, Казя, ну мы же тут готовим, Казя. Вот такие вот кошки. Быстро сел, быстро сделал и убежал. А я хотел посуду как раз мыть, и вот он что наделал. Безобразие. Казя. Сейчас буду мыть раковину. Готовимся завтракать. Посмотрите, кто пришел и смотрит в рот. Анька, Казя пришел. И еще... Вот. Думает, Рыжик, он вон там, он ходит, он приходит и уходит. Они хотят вот такую вот вкусную котлетку попробовать. И даже облизываются, особенно Казя. Он как будто ее прям поел. Я не давал еще ничего, но он активно сидит на столе, на принтере, видите, и пытается Казя питаться запахами. Он питается запахами. Что-то там происходит в той комнате, там Пуша что-то творит. И вот Анька решила смотреть в ту сторону. А вот и Рыжик у нас. Анька с ним подралась. Вот она, Анька, дала Рыжику по глазу. Видите, даже это заметно. Даже это заметно. Рыжика обижала Анька. Он так плакал, что она его побила сейчас. Еще Казя здесь тусит. Казя, иди сюда наверх. Вот у нас такое кресло есть. Они его очень-очень сильно любят. Ну, Рыжик. Рыжик, давай мы тебя погладим. И вот эту вот забияку Аньку тоже погладим. И Казю погладим. Иди сюда на ручки. Иди сюда на ручки. Ну что? Ну что, покатать вас? Давай вот так. Ой, ой, чуть не упал. Держись. Я думал вам карусели устроить. Рыжик уже убежал от каруселей. А Казя еще крутится. Мы так вот крутимся, крутимся, крутимся. Оп. Ну что, хвостик? Ну что, хвостик? Хвостик, я тут... Ой, какой ты ловкий. Какой ты ловкий. Ты такой ловкий. Оп. Не поцарапай меня. Не поцарапай хозяина. Ну? Ну? Хулиган. Хулиган. Казя. Все, меня поцарапает еще. Ну-ка, Казя. Ну-ка, Казя. Оп. Ой. Все-таки цапнул, а? Все-таки ты меня цапнул. Ты меня цапнул. Ты такой вот крокодил. Кусает, кусается, кусается. Таблетки кто будет пить? Да, мы до сих пор пьем таблетки, потому что цистит у Кази до сих пор. Вот они. Вот твои таблетки. Будешь принимать? Будешь? Как мы принимали на видео одном мы показывали, да? Будет. Казя будет принимать таблетки. Ну ты разыгрался, закусался. Ой. Понравился, семечки ел. Давай я тебя покручу. Опа. Опа. Казя крутится. Опа. Иди сюда, я тут. Казя, я тут. Я тут. Опа, какой ты ловкий, я прям не ожидал. Поцарапал еще раз. Поцарапал хозяина, поцарапал. И злится.
Чей хвостик злится? Чей хвостик злится? Такой Казин. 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 Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Казя. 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 Игрун. Вот такой вот маленький игрун. Айка решила подкрепиться, пока мы тут дурака валяем с Казей. И такой вот у нас хвост. Ай! Хулиган! Ну что ты такой вредный, а? Казя, вот что ты такой вредный, дай тебя потискать, такой мягенький, такой хороший и такой злой. Что ты такой злой? Да я тебя разверну правильно. Вот скажи мне, что ты такой злой? Все, злюка пошла прятаться. Казя, вон он. Только Рыжика не бей. Рыжика все бьют сегодня. Рыжик у нас самый маленький. Они его все, бывает, обижают. Вот так. Все равно пришел. Я перестал снимать его, сразу прибежал. Ну как так это понимать? Я выключаю съемку, и вы показываете такие красивые кадры. Зрители бы наши с удовольствием бы увидели. Мы купили тыквенные семечки. Казя, смотри. Казя. Кому это надо? Ой. Ну, как мы стоим на задние лапки и нюхаем, что это. Тыквенные семечки. Смотри, Казя. Тыквенные семечки. Да, хочешь понюхать? И ты хочешь понюхать? И ты хочешь понюхать, да? Всем надо узнать, что у меня в руке. Тыквенные семечки. На, вот. Ну, конечно же, ты не будешь это, Рыжик. Конечно же, это вам нельзя.